суровой женской лирики в ля минор. Она, собственно, так и называется. Далеко идти где-то. Нет, я лучше здесь пробую. Потому что я Василию хочу послушать, что там следующий. Он будет пробовать. Пробовать. Разве? В темном небе звезда ходит за звездою. Но с востока уже движется заря. Ля минор, дорогой ля минор, с тобою никогда до конца, проще говоря. Ля минор, дорогой ля минор, с тобою никогда до конца, проще говоря. От тебя до меня горы геморроя, от меня до тебя три ведра соплей. Ля минор, дорогой ля минор, с тобою ты не плачь, не грусти, ты еще новей. Ля минор, дорогой ля минор, с тобою ты не плачь, не грусти, ты еще новей. Часовые любви плачут от досады, постовые судьбы в уголку смолят. И уже ничего говорить не надо. Ля минор, дорогой, и финита ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Добрая женская песня, но уже сказочная такая, да, я даже сказала бы рыцарская, почти баллада. Кружится, кружится пыль, застилая глаза. Тужится, тужится, сердцем скупая слеза. Катится, катится, катится по холодку рыцарь отверженный с дырочкой в левом боку. Серые смуры в небе плывут облака. Катится рыцарь, дорога его далека. Держится рыцарь рукою за раненый бок. Крупными каплями капает клюквенный сок. Так он и катится в пыльной доске и в соку. Свищет задумчиво дырочкой в левом боку. Дырочкой, дурочкой в корочке жалостных слов. Это со свистом выходит из сердца любовь. Лай-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла. Лай-ла-ла-ла-ла-лай, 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 лай-ла-ла-ла-лай, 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 лай-ла-ла-ла-лай. Все, что не сбудется, не позабудется, нет. Сердце простудится, серый глотая рассвет. Щупая дырочку, скроется рыцарь вдали. Алые капли застынут в дорожной пыли. Щупая дырочку, скроется рыцарь вдали. Алые капли застынут в дорожной пыли.
забывай, застывай, зажимая в зубах то ли смех, то ли стон, то ли злое словцо. Погибай, погребай в потайных погребах огнедышащей памяти блеск бубенцов колокольни. Прожорливый чаячий край в небесах сорока ветряных островов на разбитом кольце задремавший трамвай и до блеска засиженных царственных львов. Забывай неуклонно всю ночь напролет, как к заливу за солнцем уходит вода. Повторяй монотонно, и это пройдет и пройдет навсегда без стыда и следа. Только солнечный ветер в сырых погребах, только привкус несказанных слов на губах. Мне на самом деле, как правило, ну, все песни так или иначе, особенно лирические, они как-то пропущены через личный опыт, но, безусловно, не только через него, а через, скажем так, некую фантазию. Но есть несколько песен, в общем, где фантазии почти нет. Такая правда-правда. Я сейчас хочу попробовать одну из них спеть. И действительно, вот все о том, о чем в этой песне говорится, это было детство в коммунальной квартире, была эта комната на третьем этаже с тополями и фонарем за окном. И до сих пор, несмотря на то, что уже давно живу в другом доме, в своем доме, выстраданном, выгрызенном, я бы сказала, у судьбы, в снах, когда снится, что ты вот куда-то приходишь домой, что-то дома, снится вот эта вот старая запущенная коммуналка, эта комната. Ты знаешь, столько лет прошло, уже, а этот дом мне снится до сих пор. Там комната на третьем этаже, и два звонка, и длинный коридор. Там пыли тараканы по углам, тяжелый дух закисшего белья, обиданный хлам, обыденный бедлам, уныло коммунального гнилья. Там вечно продолжается война за свет, за газ, за сломанный бачок, и по квадратно жизнь поделена, и двери запирают на крючок. Но за высоким тополем в окне все теплится единственный фонарь, и набухает в гулкой тишине любви новоприставленный словарь. Там все мои прекрасные друзья, чья вдохновенна речь и нежен взор, грядущие славы светлые князья, нетрудный продолжают разговор. Игулка сердца глупое стучит, премудрой управляя головой. И мама возвращается в ночи расстроенной.
прошло. Весло мое скребет по дну реки, но здравому суждению назло и честному стяжанию вопреки хранит меня над пропастью во рже источенного бытом бытия. Та комната на третьем этаже, где даль моя и боль, и соль моя. Та комната на третьем этаже, где даль моя и боль, и соль моя. Ну и о честном стяжательстве. Заодно ручки передохнут. В городе белых ночей и серых камней. В городе, растащенном на цитаты и риторические вопросы, живет человек. 250 дней в году он изрядно занят. Он продает пылесос. Служба его опасна, служба его трудна. Покупатели жмутся, дирекция требует выполнения плана. И если, к примеру, завтра он не продаст ни хрена, то послезавтра будет изображать баклана, пролетающего над самым важным, нужным и дорогим. Квартирой, дачей, машиной, доходным местом. И вот он куда-то бежит, прикидываясь молодым и резвым, каждым словом и каждым жестом демонстрируя почтительнейшую любовь к пылесосам, к начальству, и вот эти пакости, к коллегам. И только нервно подрагивающая бровь иногда выдает его смутное недовольство забегом. Пылесос, если к нему внимательно присмотреться, прекрасен. Вы только вслушаетесь в это меццо-сопрано на 1800 ватт, как он мужественно сосет ваше дерьмо, блестя полированными боками. Хватит смешить людей швабрами и совками, хватит с вонючей тряпкой ползать по грязным углам, уподобляясь лузерам, фрикам и старым козлам, ибо достоин лучшего в вашем лице человек ныне и присно. Позвольте, я выпишу чек. Жизнь — грубая борьба. Это общее место. Рассуждать о нем все равно, что водку мешать с портвейном. Только наш человек — из такого замешанного теста, что привычно чурается в ужасе благоговейном рассуждений любых, что могли бы дурно повлиять на эрекцию графика сбыта. И затем привесело, а точнее сказать бравурно, он трубит хвалу пылесосам, героям пыльного быта. Он, дыхание затая, внимает мудрости руководства. Он приветливо улыбается. 48 часов в неделю он живет окейно и не чует в себе уродства, как не чуют говнище свиньи и кабачные менестрели. У него, разумеется, все не хуже, чем у других. Ипотечный кредит, Ford Focus, жена из умеренно дорогих. Дети возможны, но не обязательны. По утрам он трусит по парку, пытаясь сбросить парочку килограмм, а над парком клубится бледный утренний пар. Человек уже не молод, еще не стар. Он сопит, кряхтит, спотыкается, дребезжит, но бежит. Разгоряченные легкие кушают СО2, и немного болит голова. 115 дней в году человек отдыхает в меру трудов, долгов и ежеквартальных премий. Ходит в кино, в театр, изредка выпивает, но аккуратно, бездушных винно-водочных откровений. Отпуск они с женой проводят, к примеру, в Греции, в этой излюбленной гавани офисного планктона. Жаркое солнце мозги разжижает до консистенции спермы,
из четырехзвездочного балкона, обозревая недолгую, хлопотливую жизнь свою, человек полагает ее и весьма, и очень даже вполне. А потом, возвращаясь в привычную колею, пару недель улыбаются, ну, совершенно искренне. Чем хороши Италия, Турция или Греция? За культуркой ли вы прилетели, погреться ли? А посмотришь на Южное море раз, другой, и поймешь, что жизнь удалась. Это реки севера, что текут в желобах гранитных, все ткут тоску, отражая небо цвета свинца, цвета помыслов больного творца. А на субтропических берегах истончаются и тоска, и страх. Так и проходит жизнь, незамысловато. Аннушка в супермаркете не спеша выбирает масло, и облака из растрепанной стекловатой на Петропавловске оседают прясла. Время на 100% отконвертированное в бабки съеживается, сжимается, усыхает. Человек же меняет бабки на цацки и тряпки, но внезапно вдруг останавливается, вздыхает и нелепый вздох забивая, к примеру, пивом. Он молчит и уныло пялится в пыльное небо, как в большой монитор, по которому неторопливо пробегает короткая надпись «Ты был, как не был». Человек молчит, и его в засос целует божественный пылесос. Да. Да? А мне беспокоит. Спасибо всем, кто обо мне беспокоится, это очень кстати, на самом деле. Ой. Вот как раз получилась хорошая пауза, потому что она была нужна перед следующей песней. Песенка написалась, на самом деле, страшно сказать, сколько лет назад. Это был кто-то там машет, 2000 год. Те, кто постарше здесь помнят, это был тот прекрасный год, когда мы получили незабываемый новогодний подарок, с каждым годом все более незабываемый. Вот, когда у нас к власти в нашей замечательной стране пришел тот, кого нельзя называть. Вот. Такое было, знаете, новогоднее шоу «Король умер, да здравствует король». И получилось, что по этому поводу написалась песенка. Она написалась, я ее попела. А потом она как-то стала терять свою актуальность. Я брала ее в долгий ящик. А тут вдруг вспомнила про нее, поняла, что ой, как она актуальна-то, в общем, как бы. Еще более чем была. И если вот разъяснить строчку про Новый год, то все становится на свои места. Собственно, ее это сейчас ее попробую. Новогодняя песенка о короле называется. Король кричит, ура, война, подайте дьяволу вина и шпагу и мундир. Козлы назад, орлы вперед, мы постоим за наш народ, устроим миру мир. А что народ, да что народ, все слаще ест, все слаще пьет, а после крепко спит. А мир глядит на короля и обмирает, вот ведь тляну надо ж, как стоит. Да он стоит за мир горой, правозащитник и герой, тверда его рука. Пускай он с виду неказист, зато проворен и чист, и не тиран пока. А что народ, да что народ, когда его под Новый год веселый Дед Мороз сложил в один большой мешок и королю на посошок в подарочек принес. Свинья не выдаст, бог не съест, король подпишет манифест, король взмахнет рукой. И потечет за ратью рать, в сражении грозном умирать под черной рекой. А что народ, да что народ, все так же ест, все так же пьет за славу и успех, и продолжает
кончается война и приближается весна. Но, впрочем, не для всех. Пам, па-па-па-па-па-па-па-пам, па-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 па. И последняя завершающая песенка. Вот с помощью Наташи, которая спряталась за сцену, получившая название «Фестивальная оптимистическая», я ее теперь называю. Это долгая история. Кто хочет, как-нибудь потом расскажу. Когда крылом линялым задев волну во льдах, мой бронепоезд пойдет ко дну. Во всех его вагонах отключит свет и смех, и ветер выгладит пенный след. Тогда летучей рыбой морской змеей туда я полечу над смешной землей, где день, перебирая рябину звезд в сирень, роняет талые блестки слез, сходя с ума беспечно на утлый трап дождя, переплывая лазури трав. Пройду соленой тенью по краю сна, найду тебя в ладонях своих, весна. Когда мне в спину ржавый вонзит стилет, ну да, и нафталиновый запах лет, скуля полезет горлом из темноты, то я открою небо окно, и ты живи, не отвлекаясь на пустяки. Лови надежду, слово, огонь, руки, пока кривая парка грызет струну, пока наш бронепоезд идет ко дну, пока кривая парка грызет струну, пока наш бронепоезд идет ко дну, наш бронепоезд идет ко дну. Спасибо всем, приятного вечера.